Большинство мужчин не понимают, что на самом деле происходит, когда женщина начинает влюбляться. Они ждут прямых слов, признаний, ясных сигналов. Но женское притяжение устроено иначе. Все происходит тонко, противоречиво и часто без слов. Она может чувствовать что-то глубокое, но при этом отдаляться. Может тайно восхищаться тобой, оставаясь внешне холодной. И именно в этот момент многие мужчины теряются, сталкиваясь с этой эмоциональной двойственностью. Понять это способен только тот, кто умеет наблюдать без внутренней зависимости и ожиданий. Дело не в том, чтобы искать намеки, а в том, чтобы быть настолько эмоционально устойчивым, чтобы чувствовать происходящее даже без слов. Невидимое не увидеть глазами, его ощущают присутствием. Настоящий стоик не реагирует на неопределенность, потому что уже все понял в тишине. Когда женщина начинает влюбляться, она не заявляет об этом громко. Она показывает это через мелкие жесты, изменения в энергии, редкие моменты уязвимости, которые выглядят почти случайными. Если ты зациклен на словах, ты упустишь то, что ее поведение, внимание и внутреннее противоречие говорят гораздо громче. Но если ты научишься читать этот безмолвный язык, ты начнешь понимать не только ее чувства, но и как действовать из позиции внутренней силы. Это видео не про манипуляции и не про погоню за женщиной. Оно о понимании, о том, что замечают немногие мужчины. О глубоких сигналах, которые появляются, когда женщина начинает видеть в тебе того, кого невозможно игнорировать. Все это через призму стоицизма, без тревоги, без нужды, без иллюзий. То, что ты узнаешь, изменит твой взгляд на отношения. Не потому, что ты начнешь читать мысли, а потому что научишься больше доверять себе и меньше ожиданиям. Когда ты поймешь, как работает притяжение на глубоком уровне, ты перестанешь реагировать и начнешь вести. Дальше мы разберем ключевые признаки того, что женщина влюбляется, даже если она сама этого еще не осознает. Остаться до конца, потому что каждая часть даст тебе эмоциональную устойчивость и поможет сохранять внутренний центр. Первый признак – она ведет себя противоречиво, а ты сохраняешь спокойствие. Именно это сбивает с толку большинство мужчин. Сегодня она проявляет интерес, а завтра, будто полностью равнодушна, это не игра и не продуманная стратегия. Это отражение внутреннего смятения, которое начинает возникать внутри нее. Ее притяжение к тебе запускает эмоции, которые она сама не до конца понимает. Именно поэтому появляется противоречие. Она то приближается, то отдаляется. Сегодня теплая и вовлеченная, завтра холодная и закрытая. И вот здесь большинство мужчин теряет контроль, начинают задавать вопросы, требовать ясности, пытаться разобраться. Но сильный человек не ищет стабильности там, где ее пока нет. Он сам становится этой стабильностью. Он наблюдает, но не теряет себя. И именно это производит наибольшее впечатление. Женская противоречивость – это не отказ. Это реакция. Это знак того, что ты вызываешь у нее эмоции. Потому что там, где нет чувств, нет и противоречий, есть только равнодушие. Если сегодня она холодна, а завтра снова проявляет интерес, это сигнал. Внутри нее идет борьба. Часть ее тянется к тебе, а другая сдерживает, защищает, удерживает дистанцию. И единственное, что может пройти через эту внутреннюю борьбу, это твоя устойчивость. Спокойная, уверенная, без попыток догнать или продавить. Сила в умении не раскачиваться вместе с ее эмоциями. Не объяснять лишнего. Не требовать. Не втягиваться в эти качели. Каждый раз, когда она отдаляется, а ты сохраняешь спокойствие, ты показываешь редкое качество, внутреннюю опору. Таких мужчин запоминают. Потому что пока другие пытаются заслужить внимание, ты не просишь его, ты уже сам являешься ценностью. Запомни, если она ведет себя противоречиво, это не момент для слов. Это момент для внутреннего контроля. И для женщины, у которой появляются чувства,
Такая устойчивость сильнее любых признаний. Признак второй. Она проверяет тебя расстоянием. В какой-то момент, без очевидной причины, заинтересованная женщина вдруг начинает отдаляться. Отвечает реже, становится холоднее, может пропасть. Большинство мужчин в этот момент теряются, начинают паниковать, искать ошибки, думать, что все потеряно. Но часто это не потеря интереса. Это проверка, эмоциональное испытание. Ей важно понять, останешься ли ты собой, когда ситуация выходит из-под контроля. Настоящая ли у тебя уверенность, или она держится только тогда, когда все идет гладко. Обычный мужчина реагирует тревогой, пишет чаще, требует внимания, цепляется. Но сильный человек действует иначе. Он понимает, ее дистанция не всегда про него. Это может быть защита, сомнение или внутренний конфликт. И вместо того, чтобы бежать за ней, он остается на своем месте. Не теряет себя. Причина ее поведения может быть разной. Но суть одна. Она смотрит, зависит ли твое состояние от ее внимания. Если мужчина ломается от ее холодности, он показывает, что его уверенность — лишь отражение ее настроения. Но тот, кто остается спокойным, продолжает жить своей жизнью и не выпрашивает внимания, становится для нее фигурой совершенно другого уровня. Именно это выделяет тебя среди остальных. Пока она отдаляется, ты демонстрируешь, что не находишься под ее контролем. Твое спокойствие не в ее руках. Сильный человек воспринимает дистанцию не как поражение, а как возможность показать внутреннюю устойчивость. Без игр, без манипуляций, просто через стабильность. Твоя последовательность, даже в неопределенности, говорит громче любых слов. И именно это откладывается в ее восприятии как нечто редкое. Запомни, каждое ее отдаление — это не повод догонять. Это шанс остаться собой. И если ты проходишь этот момент без суеты и давления, она начинает видеть в тебе того, на кого нельзя повлиять эмоциями. Это тот тип мужчины, которого женщина не может просто забыть. Признак третий. Она наблюдает за тобой больше, чем говорит. Когда у женщины появляются настоящие чувства, она редко становится более разговорчивой. Скорее наоборот, она уходит в тишину, становится внимательной, наблюдательной, сдержанной. И это не равнодушие. Это максимальная вовлеченность. Она смотрит на тебя, когда ты этого не замечаешь. Замечает детали, твои жесты, паузы, реакции, выборы. Она оценивает не слова, а поведение. Потому что настоящее притяжение чаще проявляется в молчании, а не в разговорах. Ей важно понять, кто ты на самом деле, насколько ты стабилен, можно ли тебя уважать. Именно поэтому сильный мужчина не пытается заполнить каждую паузу. Он не развлекает и не старается понравиться любой ценой. Он понимает, глубокое внимание возникает не из шума, а из внутренней целостности, которая чувствуется даже без слов. Когда женщина больше наблюдает, чем говорит, она формирует свой внутренний образ. Сравнивает тебя с прошлым опытом, задает себе вопросы. Совпадаете ли вы по ценностям? Можно ли тобой гордиться? И здесь многие совершают ошибку, начинают заполнять тишину шутками, лишними словами, попытками быть удобными. Но уверенный человек делает наоборот. Он становится еще спокойнее, четче, естественнее. Он не боится тишины, потому что понимает, все важное уже передано через его состояние. Когда она видит, что может наблюдать, а ты при этом не теряешься и не начинаешь суетиться, у нее появляется чувство безопасности. Перед ней не роль, а настоящий человек. Важно не перепутать молчание с безразличием. Язык притяжения редко бывает прямым. Часто чувства сначала проявляются во взгляде, а уже потом в словах. Эту фазу наблюдения нельзя ломать. Не заполняй ее. Дай ей пространство увидеть тебя таким, какой ты есть. Твоя устойчивость — твой главный аргумент. Тот, кто не гонится за вниманием,
в итоге становится тем, кто его действительно заслуживает. Если она внимательно наблюдает и мало говорит, значит, ты уже задел что-то внутри нее. Теперь главное — не потерять центр и позволить ее интересу расти. Признак 4. Она начинает подстраиваться под тебя. Когда женщина эмоционально вовлекается, в первую очередь меняются не ее слова, а ее действия. Ее поведение постепенно начинает резонировать с твоим. Она может незаметно менять свое расписание, чаще появляться там, где бываешь ты, проявлять интерес к тем темам, которые действительно важны для тебя. Она начинает подстраивать свою энергию под твою манеру неосознанно. Это не стратегия, а чистый инстинкт синхронизации. И здесь зрелый, сдержанный мужчина просто наблюдает. Без лишних слов и попыток впечатлить. Он понимает, когда женщина меняет поведение, меняется и ее внутренний мир. Ему не нужны признания. Он замечает тончайшие изменения благодаря спокойной внимательности и самоконтролю. Она не скажет прямо, что подстраивается. Это видно в ее реакциях, эмоциях, в интересе к тому, что важно тебе. Ты спокоен и размерен, она становится мягче. Ты прямолинеен,